Доброго времени суток, мои дорогие подписчики и гости моего канала. С вами канал Энергия Таро. Сегодня мы с вами сделаем расклад на ваше ближайшее будущее. За основу возьмем где-то месяц-полтора. Подумайте, пожалуйста, о вашем ближайшем будущем. Может быть, есть какие-то планы, какие-то цели на эти полтора месяца. И мы с вами начнем. Мы посмотрим сегодня ваше настроение в загаданный период, итог данного периода, как будет обстоять дело с финансами и в любовной сфере. У нас с вами сегодня три варианта. Первый вариант — это колода «Триумф Луны», «Триумф Делла Луна» Патрика Валенса. Второй вариант — это «Девиан Мун», тоже Патрика Валенса, «Безумная Луна». И третий вариант — это классическая колода Райдера Уэйта. Выбирайте, пожалуйста, по шапке любимой колоды, либо по любимой колоде, если вы знакомы с колодой. И мы с вами будем начинать. Выбирайте интуитивно, не задумываясь. И мы пока уберем с вами два варианта, которые нам сейчас не понадобятся. Первый вариант у нас колода «Триумф Луны». И я хочу задать картам вопрос. Пожалуйста, покажите карты. Ближайшее будущее человека, который смотрит сейчас этот расклад. Ваше ближайшее будущее. Подумайте о вашем ближайшем будущем, о ваших целях, о ваших планах, о работе, о сфере любовной, о том, в каком настроении вы пребываете сейчас. И мы с вами также посмотрим итог данного периода. Итак, ваше настроение в загаданный период, ваши финансы в загаданный период, любовная сфера и итог данного периода. Ваше настроение в загаданный период. Ваше настроение вы хотите подзаработать, да, как будто такое ощущение, как будто бы еще хотите какой-то дополнительный заработок, или хотите забрать ту денежку, которую вы видите перед собой, вы ставите цель, вы видите денежку, денежка улетает от вас, такое ощущение, как будто либо денежку вы еще не получили, либо вы хотите получить эту денежку и заработать, но пока она еще только в ваших мечтах, то есть вы мечтаете о каких-то финансовых поступлениях, либо вы знаете, что данные финансовые поступления к вам должны прийти. Вот ваше настроение, вы думаете о финансах, как будто бы что-то к вам еще не пришло, либо как будто бы финансы как-то от вас улетают, либо как будто бы вам что-то в финансовом плане не додали. И вы думаете о деньгах на данный период времени, месяц-полтора. Так все-таки получите вы данные финансы? Давайте посмотрим вот именно вот по поводу этой денежки. Вы думаете, вы их получите, эти деньги? Да, в скором времени вы их получите, но для того, чтобы их получить, придется обороняться от кого-то, защищать свои интересы, отстаивать свои права в финансовом плане. Это ваше настроение. Вы будете бороться за пополнение вашего капитала, вашего кошелька. И кто-то будет прям противостоять этому. Но вы этого добьетесь. Семерка пентаклей у вас выпала. Вы смотрите на денежку, как, знаете, в старой русской сказки, да, в книжке еще читали в детстве, на одну ягодку смотрю, вторая мерещится, третью собираю и так далее. И вы действительно будете обороняться, добьетесь того, чтобы это финансовое поступление, оно пришло на ваш счет или вам передали его лично в руки. То есть что-то будет здесь связано с финансами. Это ваше настроение, ваша главная задача на месяц, на полтора месяца. Ваши финансы, собственно говоря, да, мы, конечно, уже посмотрели сейчас про финансы, но, однако, вашим финансам, поступлению ваших финансовых средств будет мешать какой-то дьявол или, в данном случае, какая-то даже дьяволица, да, или человек земного знака зодиака или огненного знака зодиака. Такое ощущение, как будто он будет яростно противостоять поступлению, как раз вот с этим человеком вы будете бороться. Тут не обязательно по знаку зодиака, тут просто человек, который преследует какие-то свои интересы. Это не обязательно плохой человек, да, если он выпал под знаком дьявола, это значит, что он просто преследует свои меркантильные интересы в плане денег, и вы будете их как раз-таки в финансовом плане отстаивать. Все-таки еще раз, удастся вам его победить, этого самого дьявола? Да, удастся, конечно. Вы выйдете в десятку кубков, в семейную какую-то счастливую историю, да, и будете уже думать о семье, о каких-то заботах в семье, возможно, к родственникам
куда-то даже поедете, да, или будете с родственниками общаться и рассказывать им эту историю за милую душу, с улыбкой на лице, выйдете в десятку, в какую-то совершенно новую жизнь. Десятка второй — это всегда что-то новое, это всегда какая-то новая интересная история, новый бизнес, новый партнер, возможно, какая-то новая история в семье, да, тут у нас семья показана, но десятка кубков в колоде триумфа Луны говорит о главном. Не расслабляйся, потому как люди на данной фотографии тонут в своих эмоциях и в своих чувствах. Не расслабляйтесь вот именно по поводу этого дьявола, который не дает поступлению ваших финансовых средств. Или это либо начальник, или бизнес-партнер, или тот человек, который рядом с вами, неважно. Но в основном это показывает человека, который состоит в каких-то с вами рабочих отношениях, потому как в семье у вас все спокойно, все стабильно. В любом случае, по поводу этого человека, пожалуйста, не расслабляйтесь, потому что карта десятка кубков показывает не только хороший эмоциональный настрой, но и то, что в этих самых эмоциях можно не заметить самого главного. Это ваши финансы, ваша любовная сфера. Отражаете какую-то атаку, да, как будто бы на вас нападают, вам что-то говорят, а вы как будто бы пытаетесь отразить эту атаку. То есть вы будете максимально раздражительны в данный период, что бы вам ни сказали. Потому что, скорее всего, вы будете думать вот про эти самые финансы, про этого самого незадачливого начальника или бизнес-партнера, и вам будет тяжело воспринимать вашего партнера, если он есть. Если у вас нет партнера, вы в любом случае на данный период времени новым партнером не обзаведетесь, потому как отражаете атаку вот этого самого дьявола. Здесь показан рыцарь мечей, извините, здесь показан как раз с отражающей атакой, да, какого-то вот этого вот дьяволенка. И при полной красной луне эта раздражительность будет максимальна сейчас у вас. Сейчас у нас весна, период такого времени, когда у нас выплескиваются все вот эти эмоции, да, из нас, они просто хлещут, да, март месяц, я по себе даже замечаю, да, по многим своим знакомым, и вот эта ваша атака, она будет победной атакой, но с любимыми и родными людьми, так как это любовная сфера, будьте, пожалуйста, максимально тактичны, потому как в этот период времени вы можете обидеть своего партнера, вы можете чересчур раздражаться на него и можете быть эмоционально на него не настроены, потому как все ваше внимание будет приковано вот к этим деталям, к деталям финансов и к деталям какого-то вот вашего финансового партнера. Поэтому, пожалуйста, вашу раздражительность, ваш яркий эмоциональный пыл немножко смерьте, поубавьте. Что будет по итогу все-таки в любовной сфере? Я именно итог любовной сферы хочу посмотреть в данном месяце, да, за данный период. Какие-то новые начинания, возможно, какая-то весточка от вашего партнера, да, возможно, будет разговор какой-то по душам, возможно, партнер скажет, вот давай вот начнем вот как-то все по-новому, или, возможно, вы встретите какого-то партнера, с которым захотите начать все по-новому, с которым захотите создать все по-новому, да, то есть это либо встреча какого-то молодого партнера, причем, который вам понравится, и о котором вы будете думать, стоит или не стоит, но в данный период времени вы не сможете толком разобраться со своими эмоциями, так как обладаете повышенной эмоциональной чувствительностью. Если вы уже состоите в отношениях, и если вы уже супруги, допустим, или, возможно, у вас длительные серьезные отношения, то это зарождение чего-то нового, интересного в ваших отношениях. Возможно, возобновление нового цветочно-букетного периода. Это тоже здорово. Итог данного периода, итог данного месяца или 1,5 месяцев, насколько вы загадали. Пополнение казны, да, вы будете тем человеком, который принесет в дом денежку, который покажет, опять десятка, видите, у вас 2 десятки, 2 хорошие десятки, десятка пентаклей — это стабильность, это устойчивость в материальном плане, о чем мечтали, то и сбудется, понимаете, хороший такой вариант, вы в семью принесете денежку, скажете, какой я молодец, да, если вы отец семейства, если вы глава семейства, если же вы женщина, вы будете вести себя тоже достойно, да, даже в какой-то мере по-мужски, потому как вы заработаете больше денег, чем ваш партнер, допустим, если вы живете с партнером. Если же вы просто один сейчас, да, одна, то вы просто своим родственникам кому-то поможете из своих родственников, да, принесете какую-то денежку. Возможно, кто-то у вас просит помощи какой-то, да,
на данный период времени. 2 десятки в колоде Таро – это очень хорошо. Это переход к чему-то новому, причем к чему-то новому в хорошем смысле этого слова. У вас выпали не только кубки, но и пентакли. А пентакли – это уже стабильность и уверенность в завтрашнем дне. Хороший получился первый вариант. Спасибо, первый вариант, все, кто слушал и смотрел. Это была колода «Триумф Луны». Поблагодарим колоду за сегодняшний прогноз. И перейдем ко второму варианту. Второй вариант у нас с вами тоже Патрик Валенса. Это колода «Безумная Луна» Девиан Мун. Итак, спросим у карт, зададим им тот же вопрос. Ваше ближайшее будущее на месяц, на 1,5 карты. Покажите нам, пожалуйста, ближайшее будущее того человека, который смотрит сейчас этот расклад. Подумайте, пожалуйста, о своем ближайшем будущем. Помечтайте, состройте у себя в голове планы, цели. А мы начинаем. Ваше настроение в загаданный период, ваши финансы, ваша любовная сфера и итог загаданного периода. Итак, ваше настроение в загаданный период. Вы будете покупать какие-то обновки, либо покупать что-то на весну, будете как-то вот прихорашиваться, принаряживаться, как-то вот пополнять свой гардероб. Такое ощущение, что вот здесь вот на карте вышел какой-то шопоголик, переход из девятки в десятку во что-то новое, да. На карте мы видим девушку, которая одета очень броско и смело, у которой красивые лаковые туфельки, да, на одной ножке, красивая сумочка, какое-то красивое пальто фиолетового цвета. Здесь даже указывает на некое богатство, да? Здесь указывает на то, что ваше настроение, вы будете чувствовать себя модным и достаточно богатым человеком, потому как вы купите себе какие-то вещи, возможно, это не одежда, возможно, это что-то другое, которые вам будут прямо по душе, да, и вы будете, возможно, вы купите что-то, о чем вы давно мечтали. То есть здесь не обязательно покупка какой-то вещи, здесь покупка, возможно, недвижимости, возможно, автомобиля. Вы порадуете себя чем-то таким в этот месяц-полтора, что, возможно, вы себе ранее не могли позволить или долго думали об этой цели. Ваше настроение будет как раз направлено на вот эти покупки какие-то, да, возможно, вы хотели кому-то показать, да, то, что вы приобрели, ну, то есть здесь какое-то такое немножко показушное состояние в хорошем смысле этого слова, когда вам хочется одеться, когда вам хочется накраситься, принарядиться, да, если это девушка, если это мужчина, хочется сделать какое-то выгодное вложение или какую-то выгодную покупку. Здесь говорится о выгодном вложении или о какой-то выгодной покупке, которая вам будет очень кстати. Это ваше настроение в загаданный период. Ваши финансы в загаданный период. Вы будете много работать, да, и по данной карте, здесь у нас выпала 8 жезлов, мы говорим о том, что вы вокруг себя чего-то не замечаете. Вам, возможно, будут поступать какие-то предложения, на которые, возможно, вам стоило бы ответить, но вы как будто бы упахались, так скажем, в своей какой-то стезе, в своей работе, да, и слишком много, слишком долго трудитесь, вам пора отдохнуть. Такое ощущение, как будто вы очевидных вещей вокруг себя не замечаете. Целей много, но вы немного устали. Тут женщина на карте держит косу, причем держит она ее неправильно, и хочет срубить все те плоды своего труда, которые она когда-то посадила, но плоды только начали созревать. Посмотрите, листочки только начали всходить, только начали давать свои какие-то результаты. Но вы хотите их уже как-то на корню срубить. Вы тот человек, который торопышка, который хочет быстрее и побольше. Но срывать сейчас плоды своего труда не нужно. Не нужно с кем-то, возможно, рвать, да? Не нужно с кем-то прекращать общение. Не нужно, возможно, как-то торопиться в бизнесе или в работе. По этой карте вы торопышка в своих финансах, да, в своих каких-то финансовых поступлениях. Хотите побольше, побыстрее. Первая карта, кстати, тоже на это указывает. Побольше, побыстрее, чтобы купить что-то хорошее, новое, интересное для себя. Да? Возможно, вы даже не приобретете. Возможно, вы только думаете об этом приобретении. Вот по этим двум картам я вижу ваше настроение и ваши финансы. Возможно, вам финансы еще сейчас не до конца позволяют. Но все дело в вас. Посмотрите внимательно, загляните в свою собственную голову, в свой собственный разум. Возможно, вы где-то торопитесь, возможно, нужно где-то повременить и сделать так, чтобы ваши плоды созрели до конца и только потом их срывать. Ворона на данной карте
несет, вернее, летит с этим письмом и несет просто его для вас, да, для того, чтобы сообщить какую-то важную вещь, а женщина не замечает этого письма. Возможно, есть какие-то такие вещи вокруг вас, которых вы не замечаете, которые помогут вам прийти к финансовой стабильности, для того, чтобы удовлетворить себя и свои потребности. Ваша любовная сфера на данный период времени. Карта «Мир». Все замечательно, все хорошо, да, по этой карте такое ощущение, что мир, гармония и красота, но по этой карте также могут проходить и деструктивные отношения, отношения с абьюзером, отношения, когда человек за вами следит и куда-то вас не пускает, если вы женщина, да, и если вы мужчина, то также, возможно, говорится о ревнивой женщине. Но в основном карта «Мир», она всегда выпадает на хороший брак, на хорошие отношения, гармоничные отношения в семье, но по девиантной стороне данной колоды карта «Мир» также указывает на то, что будут какие-то споры, какая-то ревность, какое-то, возможно, недомогание в самой семье, да, говорят же, главнее всего погода в доме. А здесь будут какие-то ссоры, споры именно касаемо ревности, касаемо какой-то слежки, касаемо того, что вы как будто бы друг другу не доверяете. Если же вы не в отношениях, и у вас сейчас нет рядом вашего любимого человека, то вполне возможно, что вы встретите такого человека, но сразу не обратите внимания на то, что человек является нарциссом или абьюзером. Здесь будьте, пожалуйста, аккуратнее, потому как встреча с новым партнером сулит много нового и интересного, однако он будет держать вас в ежовых рукавицах. И итог данного месяца. Туз жезлов. Вы человек, который очень много строит планов и очень много хочет совершить, да, в этом мире, на этой планете, и вы человек, который логически думает о каких-то вот таких вещах, типа того, что построить новый бизнес, создать какой-то вот капитал, да, там положить деньги куда-то, отложить еще что-то, какая-то новая идея, возможно, вас теплится, возможно, это зарождение какой-то новой идеи, потому что у вас очень много творческого потенциала. Я вижу, что прям он выходит за край, за пределы, этот творческий потенциал. Но здесь на карте туз жезлов не реализация какой-то идеи. Я вижу, что у вас есть идея, но она в зачаточном состоянии. И итог данного месяца, она будет в зачаточном состоянии, пока вы сами не прекратите, вот по этой карте, да, срубать свои плоды раньше времени. У вас есть такое, что вы какую-то новую идею воплощаете в жизнь, но, возможно, не до конца, потому как вам надоедает то, что очень долго идет какой-то процесс. Давайте все-таки до конца посмотрим, что же будет в конце этого месяца. Ну, хочу сказать, что какую-то новую идею, которая есть у вас сейчас в голове, вы в течение месяца-полутора не воплотите в жизнь пока. Пока вот, ну, я вам посоветовала по этой карте, да, не спешить. Потому как королева мечей указывает на обидчивую женщину или мужчину, который вот на что-то обижается, сам на себя, скорее всего, да, обижается, то, что не воплощаются какие-то планы, какие-то идеи в жизнь. И такое ощущение, как будто раздражение на всех вокруг сразу, да, потому как я вижу во всей этой колоде, я вижу во всем этом раскладе такую эмоциональную, творческую натуру, которая не воплотила какую-то свою идею в жизнь, а очень хочется этого сделать. То купить что-то, да, вы хотите что-то красивое, да, броское такое, чтобы бросалось всем в глаза. Либо вы хотите воплотить какую-то классную бизнес-идею, но у вас пока недостаточно ресурсов для этого. И такое ощущение, что вот вам стоит, карты советуют, вам стоит подумать над тем, чтобы не торопиться в том, чтобы срывать свои плоды. Вы достаточно ресурсный человек, вы достаточно творческая личность, да, очень интересная, очень продуктивная. Однако творчество – это еще не залог успеха. Нужно подумать своей головой, как быть так, чтобы реализовать эту идею, которая у вас сейчас в голове, в жизнь. То есть здесь про какой-то творческий потенциал, про то, что хочется что-то купить, куда-то потратить денежку, хочется ее, наконец, эту денежку получить, но пока не дается. Все-таки посмотрю, удастся получить эту денежку в конце этого месяца или в конце следующего месяца, возможно. Ну, пока нет, пока вот тут с финансами идет какое-то непоступление чего-то, да, вы пока ждете чего-то и отказываетесь от интересных предложений, которые вам поступают. Вот посмотрите, ворона несет вам это интересное предложение, вы от этого интересного предложения отказываетесь и говорите: я все сам или я все сама, да, здесь королева жезлов выступает как феминистка, и даже если вы мужчина,
и огненного, допустим, знака зодиака, да, эмоционального какого-то знака зодиака, такое ощущение, что вот вы не подпускаете никого к своей идее, я все сам, я все сам. А здесь, возможно, идея требует какого-то командного каких-то командных игр, да, то есть не одного игрока, а командных игроков, чтобы их было несколько. То есть итог, конец этого периода, который вы загадали сейчас для себя месяц-полтора, это не воплощение какой-то творческой идеи в жизнь, но чтобы ее воплотить, карты вам советуют немножко подумать, что вы делаете не так. Вы такое ощущение, как будто бы не замечаете того, что вы делаете не так. Все проблемы от головы. Опять вы торопитесь, опять вы куда-то спешите, и эмоционала очень много, я вижу, да, то есть эмоционально настроены на совершение какой-то своей новой идеи. Однако вот здесь какое-то невоплощение, такое ощущение, как будто бы вот вы думаете о чем-то, давно думаете, но идея находится в зародышевом состоянии. Возможно, есть какие-то блоки, возможно, есть какие-то преграды, все возможно. Это был второй вариант. Спасибо картам Deviant Moon, которые нам сегодня раскрыли, что же будет во втором варианте. И карты Rider Waite. Это классическая колода. Спросим карты о том, что же будет в ближайшем будущем у человека, который смотрит сейчас этот расклад. По третьему варианту. Что же будет у человека, который смотрит этот расклад в ближайшем будущем по третьему варианту. Подумайте о своем будущем, подумайте о целях, которые вы для себя сами поставили. А мы с вами начнем. Ваше настроение в загаданный период, ваши финансы, ваша любовная сфера. Итог данного периода. Ваше настроение. Выбор, да, какой-то выбор, либо вы влюблены в кого-то будете, да, то есть давайте сейчас посмотрим точно, что это такое, это выбор чего-то или кого-то, или вы все-таки будете влюблены и начнется какой-то конфетно-букетный период. С чем связан этот выбор или влюбленность? Это все-таки, да, настроение в данный период времени. Это все-таки выбор. Выбор, да, выбор, чтобы обучиться чему-то новому в этой жизни. И куда пойти, куда податься, что выбрать. Да, вы будете выбирать между тем или другим для того, чтобы небеса подарили вам хорошую денежку, хорошую финансовую стабильность, да, чтобы небеса даровали вам какой-то приз, какую-то награду. То есть что это может быть? Вы можете выбирать между двух профессий. Пойти учиться туда или пойти учиться туда, допустим. Или вы можете выбирать какую-то бизнес-идею. Допустим, у вас есть два бизнес-плана классных, но вы не знаете, как вот воплотить эту идею в жизнь, допустим, или эту идею в жизнь. И вам нужно выбрать, и вам нужно подучиться немножко чему-то. Вот у вас есть какие-то идеи в голове, они бурлят в вашей голове, но карта говорит то, что нужно чему-то подучиться по тройке пентаклей. И вам хочется вот этот дар с небес, чтобы вам преподнесли этот дар с небес на блюдечке с голубой каемочкой. Но так не бывает. Карта говорит, что нужен какой-то выбор. Вы будете выбирать между чем-то и чем-то. Может быть, остаться на прежней работе, или пойти на другую работу, или, может быть, как-то по карьерной лестнице продвинуться, или остаться на том же месте, да, там, где больше платят, возможно. Ну, то есть что-то вот связанное с работой, с профессией, возможно, с каким-то обучением чему-то. То есть вы будете настроены в плане обучения чему-то, в плане того, что выбрать в этой жизни для себя, какую стезю выбрать, куда податься, где мне точно будет хорошо. Либо, может быть, это будет выбор между чем-то другим. То есть неважно, здесь определенный выбор, и вы будете выбирать, чему на данный момент обучаться, для того, чтобы у вас была какая-то финансовая стабильность, для того, чтобы вам нравилось это в вашей жизни, для того, чтобы вас это в вашей жизни устраивало. Ваша финансовая сторона. Императрица. Императрица – это женщина мудрая, это женщина, которая копит, это женщина, которая собирает, думает, куда вложить, да, думает, как быть так или иначе. Императрица – это очень мудрая женщина, возможно, вы супруга являетесь, да, возможно, у вас есть супруга, да, которая будет откладывать куда-то денежку и будет накапливать капитал. Императрица – женщина стабильная, все в этом месяце, в
за месяц-полтора будет стабильно. Даже будет какой-то хороший заработок. Возможно, деньги придут откуда-то извне. Возможно, деньги придут от какой-то женщины. Да, тут даже говорится об этом. Возможно, деньги придут от матери или от супруги, если вы мужчина. Если вы женщина, вы сама хорошо заработаете. Если вы замужем, тем более, да, императрица нас показывает на замужнюю женщину. Либо деньги поступят откуда-то извне, тоже от какой-то женщины. Возможно, от вашей начальницы. Возможно, вам прибавят в зарплате. Или, возможно, вам выдадут какую-то хорошую премию. Но здесь прям какая-то хорошая денежка, которая поступит вам в течение загаданного вами периода. Ваша любовная сфера. Рыцарь кубков. Если вы женщина, то к вам ездит на коне какой-то рыцарь кубков с намерениями такими, знаете, влюбленными, да, то есть это не паж кубков, который поматросил и бросил, да, это уже рыцарь кубков, который действительно понимает, что ему нужно в этой жизни, он идет к вам с кубком полным любви. То есть человек, которого вы уже знаете и который в вас влюблен, так или иначе. Либо он напишет вам какую-то смс-ку, либо, если это ваш муж, какой-то конфетно-букетный период будет, да, в этом или в следующем месяце. Возможно, откроются какие-то желания, и вы поговорите по душам со своим супругом или с тем партнером, с которым у вас сейчас есть отношения. Если отношений нет, то это какой-то новый человек, но которого вы уже знаете, какой-то период времени, который скажет вам о том, что вы ему нравитесь. Если вы мужчина, вы сами будете пребывать в влюбленном состоянии, и какой-то женщине, какой-то девушке признаетесь в своих чувствах, возможно. Возможно, по карте рыцарь кубков это будет даже доченька, у которой скоро будет день рождения, или беременная супруга, которая родит вам доченьку, и которые у вас будут очень такие светлые отцовские папочкины, как говорят, чувства, да, то есть здесь может быть и так, и так. Итог данного периода. Итог данного периода – это накопленная вами денежка в капитале. Рыцарь пентаклев – это человек, который несет свою денежку, показывает всем: посмотрите, сколько я получил, сколько я заработал, да, у меня есть какой-то определенный ресурс для дальнейшего построения чего-либо. То есть итог данного месяца – это вы будете довольны своими финансами. Вы куда-то их потратите, то есть итог данного месяца уже не императрица. Вы что-то, возможно, приобретете, но приобретете себе в пользу. Это как раз-таки говорит об обучении. Возможно, вы какую-то денежку потратите на свое какое-то обучение, на развитие себя. И в конце концов вы выйдете рыцарем пентаклей по итогу данного месяца, либо 1,5 месяцев. То есть у вас накопленная какая-то денежка, которая вас радует. Давайте еще одну карту откроем. Да, но за эту самую денежку придется, возможно, побороться с самим собой у себя в голове. То есть вы будете тратить деньги определенные с каким-то большим трудом. То есть даже вот на обучение, которое идет на ваше обучение, на вас же самих, вы будете тратить с каким-то таким препятствием, с каким-то таким трудом. Вам будет жалко, такое ощущение по королю мечей, потратить эту самую денежку. Но тратьте, не переживайте, все, что вы сейчас потратите на себя, оно окупится вам вдвойне, потому как я вижу человека очень умного, целеустремленного, умеющего обращаться с деньгами. И это был 3-й вариант, мои дорогие. Спасибо вам, что посмотрели меня сегодня. Спасибо картам Райдер-Уэйта по 3-му варианту. И пишите, пожалуйста, в комментариях, какие бы темы вы хотели видеть на моем канале. Все эти темы я потом с удовольствием выкладываю в видео. Я вас очень люблю и до новых встреч!